Клуб увлеченных мам представляет зимующие перелетные птицы. Из яйца я родилась, в перышках пушистая, подросла и поднялась, в небо синечистое. Два крыла и клюв стучится. Угадали, кто я? Птица. Птицы – это теплокровные животные, которые появляются из яиц. Все птицы имеют перышки, крылья и клюв. Почти все птицы умеют хорошо летать, за исключением некоторых, например, пингвинов. Летом почти все птички летают, добывают себе пищу, весной кладут яйца, высиживают и выращивают птенчиков, а осенью часть птиц остается зимовать, а часть улетают в теплые края. Птицы, которые улетают зимовать в теплые края, называются перелетными. У нас в России летом и весной живет много перелетных птиц, которые осенью улетают на юг. К таким птицам относятся аисты и цапли, чибисы и чайки, кукушки и ласточки, жаворонки и дрозды, соловьи и зяблики, овсянки и грачи, а также утки, гуси и лебеди. Ты помнишь сказку про серую шейку, которая не смогла улететь зимовать на юг, и сколько испытаний из-за этого выпало на ее долю? Чтобы лететь на юг, птицы собираются в стаи и летят все вместе, выстраиваясь особым образом, например, клином. Есть птицы, которые остаются зимовать у нас в России и никуда не улетают. Такие птицы называются оседлыми. К таким птицам относятся ястребы и рябчики, тетерева и глухари, куропатки и некоторые чайки, филины, совы и сычи, кедровки и сойки, черные дрозды, щеглы и чижи, глисты и снегири и многие другие. Многие из зимующих птиц во время зимы перебираются поближе к людям. Наверняка ты знаешь таких птиц: голубей и сорок, воронов и ворон, галок, воробьев и синиц. Этим птицам зимой нужна поддержка человека, поэтому люди зимой подкармливают птичек, строят для этого специальные кормушки. А ты уже повесил свою кормушку для птиц? До встречи в следующей презентации.